речь полей. Эй, плугарь, пришел твой час, ночь зарю просеяла. Тропкой кодровой от нас мчится ветер с севера. Что ему теперь привал или звезды синие? Он свое отпировал над прудами зимними, а навстречу от Днестра, где волна горластая, дуют теплые ветра, клейкой почкой хвастая. Южный ветер взял разгон над степями древними. Эй, плугарь, ты видишь, он машет нам деревьями, распевает о весне, лес наполнив звуками, бьет поклон тебе и мне, кружит птиц над буками. И, сорвавшись к роднику, с веток дуба, с ясеня, шепчет звонкую строку, славя солнце ясное. А с весенним ветром жди, пробегут над селами в светлых обручах дожди струйками веселыми, чтобы, всплыв под птичий гам в серебристых капельках, легче было василькам синеву накапливать. Но земля, леса и луг не раскроют россыпи без плугарских мудрых рук, без крестьянской поступи. Теплый ветер, сын весны, зря шумит в орешнике, без тебя кому нужны первые подснежники? Даже солнце, жарь, не жарь, полю сохнуть в скорости, без тебя земле плугарь, ни тепла, ни корости.